Девочка шоу, с вами я Даша. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну что, подписались? Поставили лайк? Давайте продолжать. Это видео о том, то что через сейчас сколько, пять часов. Сейчас сколько? Сейчас четыре часа. У меня чуть бургает. За четыре часа, то есть пять, пять, шесть, семь, восемь, девять. Через пять часов я ухожу на Хэллоуин. И для этого мне нужна какая-то маска. Маска. У меня здесь будет такой огромный рот. Вот такой огромный рот. То есть черные здесь такие зубы. Макияж у меня черные брови будут. И ресницы такие. Такие. Черные, такие черные ресницы и здесь черные тени. При камере я не хочу краситься. То потом обсмеет. Но я, зас... я, наверное, может быть, засниму влог, а может быть и не засниму. Как я буду наряд, будут мне такие черные штаны, такая белая блузка и, наверное, жилетка такая. Как в образе. Наверное, нет. Лучше я не знаю, как мне одеться. Я еще над этим думаю. Осталось, а хотя уже осталось 4 часа. Так что мне нужно побыстрее. Я очень рада. Сегодня пятница. Не как у всех. Не как у всех в понедельник. Потому что у нас по понедельникам в клубе нет дискотеки, а именно по пятницам. Вот сегодня в 10 часов ночи будет дискотека. И дискотека будет длиться до трех часов ночи. Но я, но я до 12, наверное, где-то так буду. И там будет очень прикольно. Там такие. Там в танзале уже страшные куклы такие стоят. Они... Знаете какого? Они прям у них идет. Там такая невеста, стоит, у них, она вот не такая... Это голова, то есть вол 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 волосы у нее седые, вот здесь где-то шляпка такая белая, вот такая платье Фу. и маска просто ужасная. Никто из девочек не боится к ней подходить, одна я боюсь к ней подходить. Она очень ужасная, вы бы ее видели. У нее такое лицо, потом еще какой-то стоит чурбек, Ну. Извиняюсь за те, кто не нашей на национальности, но стоит такой дядька в черном плаще, у него э, такое лицо, то, что такая маска, типа смерть. А дальше сейчас летучие мыши, э, лампочки, шам этот шар, который в танцале, да. А, и я не, не, очень нетерпением. Тогда побыстрее Хэллоуин. Хэллоуин, Хэллоуин, Хэллоу, Хэллоуин. Хэллоуин. Я очень этого жду. Прям не могу дождаться. Ой, я иду со своей подругой Софьей, Миленой. И Коля, наверное, не пойдет. Еще Вика, наверное, пойдет. Так что... мне меня ковер сдвинулся. Так что... У кого сегодня Хэллоуин, ставьте лайки. И пишите в комментариях. Пишите в комментариях тоже, кого именно сегодня Хэллоуин. Но у нас сегодня, да. Наверное, скоро придумать голову, потому что мне голова грязная. Знаете, такой образ у меня будет. А, так, я такая, как, лиц, как левица будет На черный такой рот будет. Кто? Джинглики, джинглики. И э, еще мне некоторые друзья спрашивают из другого города. А, Вконтакте мне, мне спросили. Что мне там спросили? Вот как зло я забыл. А, на камере ты такая же, как в реальной жизни. В реальной жизни я намного смешнее. Но на камере мне не стыдно проявлять эту смехоту. Так что я больше веселее в жизни. В жизни. В жизни. Мне не хватает монтажа видео, и тогда будет просто у меня чудесное видео. Но давайте продолжать видео про Хэллоуин. Кстати, Хэллоуин, что там на, у нас такая вот стена, да, например, вот, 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 а например там такой такой такая чучело висит. У нее типа такая маска, тоже вот так и такая грудь, такая грудь и вот так идет и ноги. А капроновой колготки, да, набита бумага. И прям эта бумага просвечивается. Но когда Кирилл выключил свет, да, мы репетировали там в танзале, потому что он один вел репетицию в том. И там не было места, во-первых, для нас, там малыши, то есть, работали после нас. Мы в танзале, где эти куклы, все боятся к этим куклам. Нет, все не боятся к этой невесте, а я прям в самом конце стою и прям возле этой невесты. И короче, гирин, включает цвет, и включает по бокам такие там большой, короче, танзал включает лампочки. Танзал оказался очень огромным, а кажется, а так-то он такой средний, а оказался очень. И у этих кукол прям лицо вот так уж. и как бы оно засветилось очень. Все заорали, а -а -а -а", все выбежали табуном из этого зала. И нам это понравилось кого такой был случай, тоже ставьте лайки. Очень прикольненько. Еще, еще. А, кстати, да, вот. Я рассказала, наверное, все про Хэллоуин, про куклы особенно. Там очень прикольно. Что там повесили. Короче, приходик, да? Ой, я уже при входе, когда заходишь в клуб, там стоит елка. Елка такая стоит. А эта елка, типа, там елки стоят, и типа знают, что это лес. Такая, и там висят много где-то где, -то, где -то вот таких картин. С одной стороны смотришь красиво, с другой смотрит, появляется зомбяк с какими-то глазами непонятными. Еще, еще одна картина если с одной стороны смотришь, красивая девушка, другой смотришь, у нее появляется вода, то есть и... и лицо все в крови. Вот там страшно, еще там а, висит огромный плакат, там изображена такая луна, и все темно-темно, и такие елки там типа стоят, елки там стоят. Нет, там правда стоят елки, но я говорю, на плакате нарисованы елки. Вот, если я вот так подвину, увидите летучие э -э -э, летучие мыши. Вот, это я так украсила комнату. Да, летучие мыши. Просто и вот это вот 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 это белое. Да, вы же видите вот это белое чудо. Вот это белое. Не на шкаф, а вот. Ну вот. Сейчас Все, иду чудо вот если меня видно то это дощечка дощечка на которые вешаются магнитики И, наверное на этом видео будет заканчиваться еще оставьте, ставьте лайки подписывайтесь на канал всем пока -ай. ты лайк поставь если лайк поставил значит подпишись подпишись